Всем привет! Сегодня я покажу и расскажу, как я делала вот такие необычные кулоны в виде баночек, залитых эпоксидной смолой с лесными композициями. Маленькие пузырьки воздуха в них создают ощущение, будто там находится жидкость, что придает баночке еще большую таинственность. Сегодня я покажу, как сделать вот такую баночку с маленькими грибочками и незабудками и многими другими растениями. Для работы нам понадобится маленькая баночка с маленькой пробкой, эпоксидная смола и фурнитура, а также иголка, сухоцветы и грибочки. И некоторые вспомогательные инструменты, например, шприц. Набираю смолу в шприц и заливаю небольшое количество на дно баночки. После чего с помощью иголки создаю внутри красивую композицию. Добавляю сначала различные мхи, цветы, а потом уже грибочки. Теперь, когда композиция собрана, надо оставить ее высохнуть, чтобы все элементы плотно держались, хорошо скрепились между собой. Я оставляю смолу на 15 часов. Время отвердения моей смолы 24 часа. После того, как смола высохла, прошло 15 часов, она уже держит, хорошо скрепила все элементы, которые мы собрали вместе. Я доливаю смолу по плечике банки. Также из шприца довольно удобно это делать. Смола должна быть только разведенной, жидкой, чтобы пузырики свободно выходили наверх. Большие пузырики лопаю иголочкой. С помощью иголочки убираю пузырьки, которые остались под шляпками грибочков. Делаю это аккуратно, чтобы не сломать грибочки. Аккуратно отклоняй их и залезай туда иголочкой. Маленькие пузырьки собираю в один большой, после чего лопаю. После чего доливаю смолы, чтобы залить эти плечики по основанию горлышка. Теперь аккуратненько иголочкой убираю маленькие пузырики, которые остались в плечиках банки.
Оставляю смолу застывать опять же на 15 часов или больше. Теперь мне понадобится уже более вязкая смола, которая постояла как минимум минут 30-40 на воздухе. Ею я смазываю с внутренней стороны горлышка и капаю несколько капель вниз. Теперь беру пробку. С помощью плоскогубцев я вставляю колечко, которое будет у нас соединять нашу бутылочку с цепочкой. Винчиваю аккуратно, чтобы не повредить пробку. Но даже если пробку повредили, то ничего страшного, ее можно склеить с помощью эпоксидной смолы. Теперь, когда колечко приделано, вставляем в баночку нашу пробку. Теперь нам понадобится та же самая вязкая смола. Мы берем на иголочку небольшое количество и начинаем обмазывать нашу пробку со всех сторон. Пробка себя питает какую-то часть смолы и станет гораздо прочнее. Ей не будет страшна уже никакая влага, и фурнитура будет надежно прикреплена. Оставляем так баночку до полного застывания, после чего прикрепляем к цепочке, и наш кулон готов. У меня вышли 3 вот таких прекрасных кулона. Хочу отметить, что если заливать кулон не в 3 заливки, а в 2, то тогда под пробкой остаются пузырьки воздуха, и в принципе пузыриков становится в баночке еще больше. Меня в принципе это не смущает, выглядит так даже очень прикольно. Эти пузырики создают, наоборот, такое волшебное ощущение, что жидкость внутри этой баночки, и жидкость эта застыла, она никуда не движется. Такие маленькие изделия получились лесные. Я надеюсь, что мой мастер-класс был вам полезен. Если у вас остались какие-либо вопросы, можете писать их в комментарии. Я с радостью на них отвечу. Спасибо за просмотр. До новых встреч!